Привет, друзья! Сегодня на канале живой, без прикрас, опыт владельца китайского кроссовера Jetta VS5. Человек купил машину, поехал с семьей в Анапу, услышал стуки, полез разбираться, и вот что из этого вышло. Скотч, хомуты, рейка, шумоизоляция арок и честные цифры расхода топлива. Все это ждет вас в отзыве. Смотрим и мотаем на ус. Расскажу о своей Jetta VS5. После владения 5 автомобилями на механике, включая Octavia и Polo, я решил сменить формат и попробовать связку турбомотора с АКПП. Выбирал между Кодиаком, Тигуаном и Короком, остановившись на двигателе 1.4, который считаю оптимальным. Первый год владения прошел в адаптации к машине, прохождении ТО и устранении мелких заводских недочетов. Динамики двигателя достаточно и в городе, и на трассе. В реалиях конца 2023 года смотрел Jetta и Geely Atlas. Но Atlas выходил дороже, Jetta подкупила эргономикой. Сиденья сразу говорят, что это VAG, и понятными проверенными агрегатами. После Octavia A7 1.6 МКПП можно сказать следующее. Динамика и турботяга – это шикарно. Мотор вполне экономичен, несмотря на больший вес. И АКПП расход вырос примерно на 1 литр во всех режимах. Светодиодные фары светят хорошо, но не более того. Багажник большой, но отделка дешевая. Тормоза ощутимо слабее Octavia, но жить можно, важно их спокойно прикатать. Шумоизоляция на голову хуже Octavia. Общее впечатление о материалах отделки бюджетное. Машина вполне неплохая и удобна, если только ее не сравнивать с Кодиаком, Тигуаном и Короком, им она проигрывает. Спустя несколько месяцев эксплуатации пришло время первого сервисного обслуживания. Прошел ТО0 на пробеге 4700 км. По деньгам вышло 3650 рублей плюс свои материалы. Фильтр масляный брал Filtron, а вот масло решил попробовать Syntec. До этого в Polo и Octavia с моторами CVVA лил Shell и Lukoil 540. Ввиду того, что машина с сажевым фильтром, пришлось мониторить масла C3. Перелопатил все варианты стоимостью до 3500 рублей. Смотрел Lukoil, ZIG, Газпромнефть и Syntec. Решил попробовать Syntec 030 C3. По анализам у масла крепкая база. ПАО не менее 50%. После заливки масла я явно ощутил, что мотор стал заметно тише работать. Раньше никогда такой разницы не замечал на предыдущих машинах. Думаю, тут все дело в том, что заводская заливка была 0В20 с вязкостью 8.5, а у 0В30 вязкость 12. Мотор доволен, и мои уши тоже. В апреле состоялась первая серьезная поездка на дальнее расстояние в Анапу. Состав пассажиров я с женой и двое детей 8 и 11 лет, плюс багаж. По загрузке было 250 или 300 килограмм. Бензин Lukoil 95 Экта. Диски и резина заводские. Расстояние в одну сторону составило 400 или 410 километров. Ехал по бесплатной дороге через Азов, Староминскую, Брюховецкую. Трасса сейчас не загружена, пробки были только в самой Анапе. Погода была ветреная, температура плюс 24 градуса. Все время работал кондиционер. В сторону Анапы ветер был попутный, и по итогу расход составил 6.6 литра. Домой приехал с расходом 7.7 литра из-за встречного ветра. Скоростной режим составлял 105 км в час. На обгонах разгонялся до 120 или 135 км в час. Средний расход за всю поездку выходит 7.15 литра. После предыдущей Octavia A7 выходит больше на 1 или 1.3 литра в тех же условиях. Оно и понятно, здесь колеса большие и аэродинамика ощутимо хуже. Уровень масла стоит на месте. Вскоре проявились первые характерные для платформы технические недочеты. На этой машине постигла старая VAG-шная проблема, а именно стук передних колодок в суппортах. Ранее устранял уже эту акустическую неприятность на Octavia A7. Исправляется это элементарно и быстро. Необходим термостойкий двухсторонний скотч 3M. Процесс незамысловатый. В целом автомобиль оставляет приятное впечатление своей эргономикой и надежными агрегатами, несмотря на некоторые бюджетные решения в отделке и среднюю шумоизоляцию. Снимаем колесо, откручиваем стопорный винт под шестигранник на суппорте, отодвигаем сам суппорт и снимаем колодки. Никакими съемниками для тормозного цилиндра не пользовался ни на одной машине, все легко делается подручными инструментами. Я проклеивал только внешние колодки. Далее сборка и тишина. Теперь слышно иногда, как постукивает рулевой вал.
Но это совсем другая история. Борьба с посторонними звуками в подвеске и управлении продолжилась летом. С момента покупки в машине при проезде стыков, ям или гребенки доносились стуки. Первым делом весной проклеил колодки, и часть стуков ушла. Далее установил хомут на рулевой вал. Думал, что на этом все, но стуки в меньшей степени остались. Осталась рулевая рейка. Подтянул ее на 2 деления. И, о чудо, наступила полная тишина на любой дороге. Руль тяжелее не стал, и сам возвращается в ноль. Джетта напоминает мне юные годы и «Жигули», где надо было что-то допиливать и докручивать. Параллельно с техническими доработками решил заняться комфортом в салоне. С момента покупки не устраивала шумоизоляция. Это то, что разительно и сразу отличает Джетту от полноценной продукции VAG. До Джетты ездил на Octavia A7 FL. Перед поездкой в отпуск в Москву решил зашумить локеры. Параллельно отмывал вручную губкой арки и наносил битумную мастику. Сразу отмечу, что с завода очень хорошо сделаны арки. Все покрыто какой-то мастикой, а сверху покрашено. В день делал 2 арки. Итого за 2 дня сделал все. Съездив в Москву и обратно, скажу, что эффект есть, но не сильный. По соотношению цена и эффект это того стоит. Первым слоем клеил виброизоляцию, а сверху шумоизоляцию. Материал сделан качественно, клеевая основа очень сильная. Работать было приятно. Завершением летнего сезона стала большая поездка в столицу. В августе ездил в отпуск в Москву. Это более 1000 километров и 13 часов в одну сторону. Очень повезло, что и туда, и обратно доехал вообще без пробок. При том, что каждый раз в обратном направлении были дикие заторы. Половину пути утром и туда, и обратно ехал без кондиционера. Бензин 95-й Татнефть. Езда по правилам. 107 км в час, где можно было, 125 или 130. Загрузка. 2 взрослых и 2 детей. Багажник заполнен под полку. В Москву привез расход 7,4 литра, так как в городе немного потолкался до Измайлова. А обратно утром выскочил быстро из Москвы и привез домой 6,4 литра. Ехал все время в режиме S. В нем почти постоянно езжу и в городе. Расхода масла не было. Мотор шепчет и тянет. Если этот честный разбор с хомутом на рулевом валу и скотчем вместо заводской сборки открыл тебе глаза на реальный Jetta VS5, жми лайк, потому что именно такие живые истории, а не дилерские буклеты, помогают людям принимать правильные решения. В плейлисте по Jetta VS5 на канале есть еще кое-что интересное. Там мы копаем еще глубже, и некоторые вещи тебя точно удивят. Увидимся на следующей поездке. Желательно без новых сюрпризов из арок.